Привет, привет, друзья! Всем привет с Аляски! Сегодня у нас 26 ноября. Я вам вчера показывала, как шел дождь, когда я ехала в магазин. И вот сегодня у нас сплошной каток. Этот лед, дождь вернее, замерз, превратился в лед. Нападало снега еще. После того, как дождик шел, становилось холоднее, он превратился в снег. Все замерзло, и сегодня у нас каток. Хоть и небольшой слой снега, но тем не менее я сейчас ездила в магазин, и трижды у меня сердце проваливалось в пятки, потому что машина первый раз вот здесь недалеко от дома юзом пошла в горочку. Потом я кое-как затормозила на дороге впереди стоящей машиной. Вот, так что не очень то хорошо то, что сейчас происходит. Хоть и красиво, конечно, стало вот так вот чистенько, белым-бело. Вот буду ездить аккуратненько. Я и сегодня, я до магазина в час по чайной ложке очень-очень аккуратненько добралась. Резину не меняю, потому что жду Рикардо. Он приедет через 2 недели и пускай сам все меняет. Я этим заниматься не хочу. Вот надеюсь, что я продержусь до его приезда на этой резине. И вот покажу, сколько у нас градусов. Сейчас -3. -3 градуса. Похолодало, ночью обещают -8, -10. А в магазин я ездила для того, чтобы поменять вот это нижнее белье, штаны папины. И не зря, потому что вчера я хотела купить вот такое, оно мягче и лучше, мне больше понравилось, но не было размера, были только эмочки, эсочки, даже эмок не было. И сегодня я прихожу, и завезли вот это вот белье, и поэтому я купила ему и такие, и такие. Сейчас разверну, покажу вам, как они выглядят. Вот такие обычные штаны, спать, чтобы ему на манжетиках здесь внизу. Вот эти вот чисто катоновые. Вот. И вот их я поменяла, как раз я их вчера купила. Были эмочка, вот сейчас на Эльку. Элька, мне кажется, ему будет лучше. А вот эти штаны, мне кажется, наоборот, надо было взять поменьше. Ну ладно, ночные они не должны быть маленькими, в принципе. Вот эти катон с добавлением 30% еще и шерсти. Но они при этом тоненькие, тонюсенькие. Я думаю, ему будет очень хорошо. Здесь вот они на такой резинке, на широкой, на красивой. Что, я думаю, папа должен остаться доволен. Цвета почему оба серые купила? Потому что были еще белые и черные. Черные мне вообще не понравились, некрасивые. А белые, они какие-то желтоватые, тоже мне не понравились. Так что пусть вот носит серые. Да, папуль, смотри, нормальные? Понравится тебе? И вот эти штаны, я не помню, мерила я или не мерила. Ой, какие они комфортные, с кармашками. Прямо вот прелесть, прелесть. Это не спать, а просто дома ходить. Вот такие вот. Ой, не знаю, видно ноги или нет. На резиночке здесь. Вот такие прямо комфортные. Просто прелесть одеть и ходить дома. Может быть, будут длинные, длину подошьете тогда, мам. Вот. Я бы сама в таких ходила, кстати, дома. Надо будет мне купить. Завтра я еду к Эле на день рождения и стала готовить шаль. Посмотрите, что я придумала. Я убрала вот эту веревочку, которая у меня была вдета, и прицепила эту веревочку вот сюда. Посмотрите, как получилось здорово. Это вот дополнительный бонус. Можно носить как шаль, а можно, завязав здесь веревочку, носить как вот такую вот кофточку. Мне кажется, получилось очень здорово. Сегодня я буду готовить куриные крылышки по рецепту моей брестской сестренки Леночки. Вот я купила куриные крылья. Они без самих вот этих вот лапок. Итак, я раскаляю масло. Рецепт на самом деле очень простой. Раскаляю масло. Оно вот уже, я вижу, что раскалилось. Вываливаю эту курочку сюда и быстро закрываю крышкой, потому что она сейчас начнет шипеть со страшной силой. Я не могу это сделать одной рукой, поэтому я сейчас покажу просто уже результат. Вот оно как заскворчало, зашипело.
И вот сейчас я таким образом обжариваю на сильном, на раскаленном масле, обжариваю эту курочку со всех сторон. Очень много моей курицы дали воды. Надо брать, наверное, вот для такого блюда их по суше, потому что идея была просто быстро на сильном огне обжарить их за 5 минут со всех сторон, но мне вот не удался фокус. Теперь я подожду, пока выпарится вся вода. И лучше это блюдо делать в чугунке. У меня чугунка нет, поэтому я делаю вот в такой кастрюле. У меня получилось немножечко другое блюдо, чем я планировала заранее, но тем не менее я ничего не отменяю, я продолжаю действовать в том направлении, в котором я и хотела. Но теперь вместо того, чтобы вот я должна была быстренько обжарить и добавить сметану, теперь я просто выпарила воду с этой курочки и точно так же обжариваю до румяной корочки. Вот посмотрите, какая она у меня получается зарумяненная, эта курочка. И точно так же буду теперь добавлять сметаны. Единственное, что теперь она у меня уже проварилась в собственном соку. И мне теперь придется ее в сметане тушить гораздо меньше времени, чем я предполагала в начале. То есть я предполагала ее быстренько обжарить, добавить сметаны, убавить на медленный огонь и оставить так на час. Ну, теперь я сделаю то же самое, но оставлю на, может быть, 20 минут ее в сметане, потому что она у меня уже и так полчаса готовилась вот в этой водичке. Сестренка моя эту курочку не солит, ничего не делает. Она добавляет полную пачку приправы, вот такой ног или какой там. Но приправы для курицы. У меня приправы нет для курицы, поэтому я положу для плова. И сметаны. Вот целую я, наверное, не буду вываливать, половину вот этой банки. И еще я добавлю чеснок. Просто я уже очень люблю чеснок. И вот я почистила несколько головочек. И сейчас их просто чеснокодавилкой выдавлю туда. Вот и все. Теперь я все это перемешиваю. И ставлю на медленный огонь. Ухожу и забываю про эту курочку на 20-30 минут. Все, мясо получится обалденно вкусным, нежным, я надеюсь. Посмотрите, какую я купила вязанку дров. Вчера или позавчера. Вот тут у нас в магазинчике на углу стоит вот эта вязаночка из раз, два, три, 4, где-то 6, может быть, поленьев. 5,99, $6. Вот, но я топить буду вот эти дрова, которые у меня уже давно здесь лежат, потому что они более сухие, более уже такие, мне кажется, будут лучше гореть. А эти оставлю до следующего раза. Вот решила сегодня затопить камин из настоящих дров. Да, Сквика? Да, Сквика? Вот такое я здесь сделала сооружение. И у меня в доме всего 2 спички. Мне сейчас самое главное не запороть их, потому что иначе камина у меня сегодня не будет. У меня есть, правда, еще вот здесь такое Strike a Fire, то есть для разведения огня, такие специальные палочки. Вот я сейчас посмотрю, может быть, чтобы уже не рисковать, буду зажигать сначала эту палочку, а потом уже камин. Смотрите, как интересно, я и не знала. Оказывается, здесь вот есть поджигалка такая серая, и вот здесь это как получается, как такая громадная спичка. Вот сейчас попробую. Так. Оба! Ничего себе! Вот это да, вот это спичище. Я и не знала. В общем, сейчас попытаюсь запалить вот эти 2 полена. И на очереди у меня еще одно. Вот. Вот так. О, как здорово. Ах, сразу. Здорово, как поджигать этой спичкой. Вот бы я сейчас маленькой мучилась. Вот он как сразу зашелся. Поленьца вот эти у меня очень сухие, потому что я их покупала давным-давно. Может быть, надо было вообще мне одно сначала полено положить, потом другое.
И вот все, они уже затрещали. И с поленьями, с настоящими, я закрываю шторочки, потому что с них может сейчас начать стрелять щепки во все стороны. И вот для этого здесь как раз вот такие железные шторочки. LG, LG, ты маленькая моя, LG испугалась. LG, ну ты чего испугалась? Вы слышите, какой треск? Вот, конечно, от искусственного полена никогда в жизни не будет такого треска. А какой пошел запах! Боже мой! Ой, вкусно, вкусно, привкусно. Поджигальщик из меня никакой. Вот прогорела бумага и все. Поленья мои что-то не очень-то хотят разгораться. Кстати, вот у меня здесь куча инструментов для камина. И лопаточек, и совочков, и вот такой вот крюк, который можно поддевать. Вот, может быть, вот так вот я чуть-чуть их пониже положу, а то я их как-то уже сильно высоко. Вот. Вот так вот будет лучше. Ох, как здорово. Нет, все-таки настоящее поленья это вещь. И вот новые мои поленья все не вошли в чашку. Я ж так и не купила, все собиралась купить корзину такую побольше, специальную для этих дров. Надо будет опять мне начать ее смотреть. Вот одно полено вообще не влезло. И вот это полено я надеюсь сжечь еще сегодня. Единственное, что плохо, конечно, столько грязи от этих настоящих дров. Вот от искусственных хорошо чистенько и все. От этих, конечно, мусора много. Сейчас все здесь приберу. Пока я воевала с камином, курочка моя приготовилась. Я сделала еще спагетти. И вот такой у меня сегодня получился ужин. Курочка очень мягкая. Она отделяется от кости прямо полностью. Это мясо. Вкуснятина неимоверная. Жирновато, конечно, но я специально налила на спагетти вот этого соуса, в котором тушилась курочка. Очень-очень вкусно. Просто невозможно оторваться. Объедение. Все, приятного мне аппетита. Ладно, мои хорошие, на сегодня все. Вот на этом красивом фоне камин. Не очень-то он у меня горит. Вот сейчас накидала опять бумаги, вроде разгорелся. А так тухнет и тухнет постоянно. Конечно, с искусственным бревном таких проблем нет. Его запалил один раз и все. А тут я измучилась уже просто с этим камином. Но тем не менее, мне очень нравится запах, мне очень нравится вот это потрескивание. Ладно, я вас всех целую, всех люблю. Всем желаю счастья, удачи и хорошего настроения. Пока-пока!